Доброго времени суток, друзья, коллеги. Сегодня у нас подведение итогов истекшей рабочей недели и прогноз на текущую рабочую неделю. Поговорим сегодня о нефти и о рубле. И, может быть, если останется время, скажу пару слов о паре евро-доллар. Какой инструмент, евро или доллар, интереснее на эти дни, исходя из косвенных признаков влияния на интерес к рублю или доллару внутри нашей страны, на нашем денежном рынке, а именно ставки по валютным облигациям. Итак, во-первых, я хочу поздравить наших форумчан. Неделя для нас прошла крайне успешная. Больше того скажу, в этом году у нас не было ни одной убыточной недели, все недели в прибыль. Но эта неделя была особенно интересной, потому что была волатильна. И я обещал в четверговом обзоре подвести некоторые итоги по нашим двум позициям. Значит, первая позиция была во фьючерсе на индекс РТС, вторая позиция была в нефти. Мы держали шорт по нефти. Ну, давайте тогда начнем сразу с фьючерса на РТС. Значит, там очень подробно мы обсуждали позицию во фьючерсе РТС, а именно шорт РТС, который был сбалансирован опционами call. Позиция закрылась нейтрально в небольшом профите. И этот профит мы сразу же зафиксировали. Смотрите, пожалуйста, предыдущий четверговый биржевой обзор. Там очень подробно со ссылкой на форум трейдеров описана эта сделка. Как она была защищена опционами и как она нам сплюсовала. Плюс был не очень большой, но самое главное, мы не купились на вот эту высадку пассажиров. Ну, вот такие вещи мы очень подробно обсуждаем с моими учениками и партнерами. Я им рассказываю, как происходят вот эти высадки и зачем. Давайте сразу обозначим ее, но не зеленым цветом, а красным, потому что такая высадка из инструмента рассчитана на медведей, то есть те, кто находится в шорте по инструменту, неважно, фьючерс это РТС или какой-либо другой инструмент, на российском рынке это действует по всем инструментам безотказно. Вот, поэтому мы видим, что рынок, ну здесь был переход в новый контракт, в июньский. Но по большому счету значения это особо не имеет. Просто на экспирацию делать высадку проще. Потому что люди зажаты в котировках и в экспирации и зажаты по времени. То есть невозможно, даже среди тех людей, которые про высадку знают, но знают ее не до конца, что нельзя на экспирацию находиться в незащищенном активе. То есть актив нужно либо коллами защищать, ну если это шорт, мы сейчас о шорте говорим, либо, а лучше вообще находиться в кэше на экспирацию. Буквально за 2-3 дня нужно выходить на экспирацию в кэш. Но поскольку я совсем на других скоростях езжу, как я говорил, и никому не рекомендую повторять за мной мои трейды, я пошел по наиболее рискованному сценарию. То есть я выходил на экспирацию в инструменте, но тем не менее подстраховался опционами. Итак, что мы имеем? Мы имеем естественное и ожидаемое движение вниз. Поскольку экспирация нас заставила закрыть контракт в этой дате, коллы нам здесь подстелили хорошую подушку безопасности. Поэтому итог этой сделки – небольшой профит, который был получен за счет коллов, опционов call. В нефти намного все произошло интереснее, и заработал не только я, но еще и наши форумчане, которые с радостью делились своим успехом, а до этого они делились своими входами. То есть это все было не подтасовка. Я очень рад, очень благодарен им за то, что они оперативно публиковали свои трейды. И мне это тоже очень помогло. В плане обсуждения очень толковые ребята подошли на форум. И мы все вместе подумали, что же нам делать. И решили, что все-таки шорт нефти лучше подержать до пятницы. И где-то там уже фиксировать этот шорт, который мы держим с понедельника, да, или со вторника. Ну давайте посмотрим. Итак, вот здесь мы заходили, шорт бренд, не знаю, если кто-то смотрит со смартфонов, наверное, вам не видно, здесь мелковато будет, но программа не позволяет крупнее писать. Я прочитаю. Шорт бренд 68.05. Вот именно по этой цене, вот здесь вот, я заходил в шорт по нефти, и в четверг я об этой позиции говорил в четверговом обзоре и объяснял, какие новости влияли на какие движения. Вот на это движение и вот на это движение. Это были новости из Баку, это были новости из океана, это доллар. Вот проверяйте по четвергу, все объясняю, там фактически мастер-класс идет. И вот нефть мы здесь держим шорт. До пятницы прогноз был хороший, взяли мы
довольно-таки неплохую прибыль. Доллар 10 центов с этого движения. Со стандартным плечом 1 к 4, но это порядка 6,5% прибыли за неделю. Это нормально, это даже чуть выше нормального, поэтому я очень доволен здесь. И давайте посмотрим, что нас ждет на ближайшую неделю по нефти. Есть интересные, но противоречивые новости. И вот мы сейчас видим даже отскок. Поэтому вот этот вот овальчик, он будет на некоторое время актуальным. И что у нас по новостям? Новость номер 1. США на 1% увеличивают добычу сланцевой нефти в апреле 2019 года. То есть буквально через неделю, начинается апрель, и американцы увеличат добычу сланца. Так, ну если говорить в цифрах конкретных, то это 85 тысяч баррелей в сутки. Это не так много, поэтому данная новость на нефтяные котировки повлиять не сможет. Поэтому вот новости такого характера мы считаем абсолютно бесполезными для нашего трейдинга. Понимаете, да? Значит, есть такое понятие стоимость новости. Вот стоимость этой новости минимальная. Я специально говорю это для тех, кто еще пока не искушен в новостях, читает много информации и эту информацию приравнивает одно к другой. Так вот, новости бывают разные и по-разному влияют на рынок. Вот новости такого плана, имейте в виду, 85 тысяч баррелей в сутки, это новость незначительная для нефтяного рынка, а начинается примерно с 200 тысяч баррелей в сутки. Более-менее весомые новости для нефтяного рынка. Поэтому открываем следующую новость. 22 марта, Бейкер Хьюз. Число буровых станций в США продолжает стремительно сокращаться. Накануне, а именно в среду, мы получили вести от американского нефтяного института, что запасы в США резко сократились. Это вызвало виток нефтяных цен, мы это обсуждали с вами. И вот мы получаем новую информацию, что еще и буровые сократились, не только запасы. И вот это движение нефтяных фьючерсов наверх, оно обусловлено новостями подобного рода. Тем не менее, технически картина по нефти выглядит следующим образом. То есть понятно, фундаментально новости гонят котировки наверх, а вот технически здесь у нас на вот этом уровне зона проторговки, она достаточно узкая. Давайте мы ее сразу обозначим. Сопротивление здесь будет в районе 68 долларов по-прежнему. То есть мы вот этот уровень оставляем актуальным. Давайте мы его продублируем и здесь. Это уровень сопротивления. Уровень поддержки я предлагаю провести вот все-таки здесь. Потому что вот здесь нас встретили значительные объемы. Вы видите горизонтальные объемы. Поэтому этому уровню мы верим. Вот этому уровню. И он подтвердился еще и в пятницу. Понимаете, да? С точностью до пунктов. Поэтому эту поддержку мы считаем истинной. Тем более, что рост прошел на больших объемах по таймингу. Таким образом, вот эта точка является очень сильной. Мы ее видим как сильную и с помощью горизонтальных объемов, и с помощью вертикальных объемов. Поэтому вот у нас получается такой вот довольно-таки узкий коридор на торговую рабочую неделю. Соответственно, от этих цен вероятен шорт, от этих цен вероятна покупка. Что буду делать я? Опять же, ученикам, партнерам, да и просто форумчанам я говорю, что никогда не нужно ставить заявку заранее, всегда дождаться закругляющего движения. Значит, здесь буква L, шортим, и здесь буква латинская V, покупаем. Не нужно никогда шортить восходящее движение, потому что может быть и пробитие, как вот здесь вот оно произошло. То есть вот здесь шортить было правильно, а вот здесь шортить было неправильно, потому что движение пошло вверх. А вот здесь шортить уже было опять правильно. Понимаете, да? Вот такая должна быть, я сейчас увеличу для удобства. Должна быть вот такая конструкция. Как только такая конструкция происходит, здесь можно шортить. Здесь зашортили, поставили где-то вот здесь вот стоп и держим позицию шорт. А именно такое решение мы приняли в четверг. Подержать еще. И вот чем это закончилось. Это закончилось профитом. Поэтому не ставим заранее заявки. Смотрим, как ведет себя рынок при подходе к этим уровням. Смотрим на объемы. Если объемы увеличиваются при пробитии, значит пробитие продолжится. Если объемы слабеют и появляются синие объемы на отскок, значит отскок уверен и уже покупаем. Понятно, да? Естественно, здесь я не покупал, потому что нужно было зафиксированную прибыль. Конец недели, пятница, мы уже выводили на карточки и готовились к выходным. По рублю ситуация абсолютно неудивительная, абсолютно прогнозируемая, предсказуемая в ближайших обзорах. Вот этот уровень
проведен нами давным-давно был еще. И в предыдущем обзоре, и в понедельник, значит, мы с вами обсуждали, что вот эту зону котировки рубля на укрепление пройдут очень быстро. Почему они пройдут, я тоже объяснял, потому что здесь нет встречных объемов. А вот этот уровень пройден не будет так легко и быстро. И действительно, посмотрите, котировки подошли к этому уровню, испугались его, потому что уровень очень сильный. Уровень с июня прошлого года, там была проторговка. Давайте посмотрим. Вот она, видите? Я это все объяснял в предыдущих обзорах, ребят. Смотрите, пожалуйста, сейчас не буду повторяться. Важно одно, что этот уровень крайне сильный, и с первой атаки, и даже со второй атаки его не пройдут. Поэтому здесь спокойно можно было работать, уже начинать против рубля. Ну, поскольку я был занят во фьючерсе на РТС и в нефти, я здесь не сработал против рубля. Будем мониторить ситуацию на этой неделе. Может быть, и поработаю в рубле. Видите, да, как все четко работает. Опять пришли на этот уровень. И мы видим, что этот уровень тоже работает. Вот эти я овалы не буду убирать, они все актуальны. Вот эти проторговки все. Это все очень мощно. То есть здесь, вероятно, от цены 66 ровно рубль дальше слабеть не будет. Ну, пока так. Пока такая картина. Опять же, будем мониторить. Больше того, в российское информационное пространство поступают новости по Базелю 3. С 29 марта золото будет признано деньгами. Как бы оно будет уже иметь статус денег. В этом плане для России новости хорошие, потому что Россия в последние годы покупала золото, я уже говорил об этом. Ну и не только Россия покупала золото. Ну и небезызвестный вам трейдер Мишель, она тоже прикупила золотишко и сейчас находится в золоте. Так вот, поскольку эмитент рубля, а именно Российская Федерация, получает дополнительный высоко котируемый актив в виде золота, в виде уже денежного золота, назовем его так, для рубля это, естественно, хорошая новость. Таким образом, можно условно считать, что золото станет действительным обеспечением рубля. До этого золото обеспечением рубля не было. Золото существовало как отдельный инвестиционный, уже в рамках государства инвестиционный инструмент. А сейчас это уже будут деньги. Поэтому для рубля появляются новые интересные драйверы на укрепление. Тем не менее, я считаю, что фундаментально в экономике позитивных сдвигов нету. И новости по золоту относительно рубля, они хоть и позитивные, но позитивны они чисто с финансовой и чисто со спекулятивной точки зрения. Поэтому, резюмирую прогноз по рублю, примерно с этих цен можно работать на укрепление рубля. То есть сейчас спекулятивная идея по рублю, опять выход рублевого фьючерса вот в этот диапазон. Это не руководство к действию, и нужно следить опять же по объемам, как будут работать себя котировки здесь и сейчас. Мы видим, что на укрепление рубля крайне малый объем. Вот этот красненький, не знаю, видно, не видно. А на ослабление рубля синие объемы. Это здесь большие объемы. И пока рынок ожидает дальнейшего ослабления рубля. Поэтому, кто работал против рубля от этого уровня, ну, я бы поддержал еще фьючерс рубль против доллара. И, друзья мои, я специально не буду говорить конкретные точки входа, потому что вы перестаете думать. Я в своих обзорах все-таки хотел бы, чтобы вы думали, анализировали, сами взвешивали новости, писали мне под видео свои мысли. Меня это тоже будет развивать, меня это тоже будет обогащать, чтобы у нас игра не шла в одну калитку, в одни ворота. На форуме я, конечно, продолжу писать свои входы, сделки, а в сегодняшнем обзоре я не скажу точные цели входа. И, пожалуйста, жду от вас какой-то обратной связи, где вы будете заходить, какие у вас идеи, пожалуйста, пишите под видео. Коридор уровней я обозначил, а дальше давайте поработаем вместе. Ну и вот у нас еще осталось немножко времени. Я скажу про пару евро-доллар. Много сейчас вопросов поступает именно по евро-доллару. И даже не столько технически. Технически мы уже все разбирали. Здесь понятные уровни. Никуда сильно ни евро не уйдет, ни доллар не уйдет. Мы об этом уже говорили. Ни о каком паритете пока речи идти не может. Не нужно увлекаться крайними точками зрения, они никогда вас не приведут к успеху. Но понимать тенденции, понимать, куда движется евро, куда движется доллар. Ну давайте без лишних слов и долгих выкладок. Я вам скажу саму суть. Значит, открываем очень интересную новость. Ну тут Сергей Глазьев как-то вот фигурирует у нас в манипулировании финансовым рынком, тролливали. Очень большая статья, опять же много букв.
Вот тут он все рассуждает. Кому интересно, почитайте, что здесь меня заинтересовало. Только факты, ребят, не надо слушать там мнение какое-то, смотрите только факты. У нас был специальный ролик по этому поводу, как нам читать новости. Я рассказывал, как правильно читать новости. И вы смотрите, у нас интересные очень цифры здесь. Министерство финансов начало размещение нового выпуска российских еврооблигаций. Кстати, по облигациям был в субботу дополнительный бонусный выпуск. Смотрите его, пожалуйста, внимательно. Итак, которая включает долларовые облигации с погашением в таком-то году, неважно в каком, но самое главное, ориентировочная доходность, на которую рассчитывает Минфин, составит, смотрите, 5,5% для долларовых евробондов и 2,62% в евро. О чем говорят эти две цифры? Эти две цифры говорят о том, что инфляционные ожидания по доллару выше, чем по евро. А это значит, что про паритет пока можно забыть, ребят. Потому что доллар, исходя из этих цифр, ребят, вот из этих цифр, в 2 раза слабее, чем евро. Ну, в 2 раза это не значит, что сейчас за 1 евро будут давать 2 доллара. Нет, конечно. А имеется в виду по доходности. То есть динамика евробондов учитывает и инфляционные ожидания тоже. И это означает, что спрос на евро будет выше, чем спрос на доллары. Для вас это очень, для нас всех, это очень хороший ориентир, что когда пара евро-доллар будет подходить к уровням сопротивления, а именно вот сюда, в зону 1.15, здесь нужно будет уже играть за доллар против евро. Понимаете, да? За доллар. Но когда котировки подойдут вот сюда, здесь уже нужно будет работать за евро, потому что существуют технические уровни, которые уточняют нам точку входа, а фундаментальные уровни и косвенные финансовые показатели нам подсказывают, выдержит уровень или не выдержит уже с фундаментальной точки зрения. Таким образом, на ближайшую торговую неделю для покупки пары евро-доллар приемлем уровень 1.13, для продажи 1.15. В середине канала заходить не в евро против доллара, не в доллар против евро я не рекомендую и сам никогда не стану. И маленький бонус в конце выпуска для тех моих подписчиков, кто только начинает свой путь на финансовом рынке. Вот такая вот новость. Минфин поменял формат ОФЗ для населения. Вот этот вот индекс N, это население. Значит, новость такая. Минимальная сумма покупки новых облигаций будет снижена с 30 тысяч рублей до 10 тысяч рублей. Кроме того, под залог новых облигаций владельцы сможет привлекать кредиты у банков-агентов. Ну, банки-агенты это ВТБ, Сбербанк. И что еще немаловажно, при покупке и предъявлении к выкупу облигаций нового формата комиссию вы платить не будете. Комиссию будет платить теперь эмитент, а именно Российская Федерация, Минфин в частности. Поэтому для начинающих крайне правильный инструмент это ОФЗ, никакие не акции, боже упаси, не нужно вам терять свои деньги. ОФЗ это тот инструмент, в котором вы не потеряете свои деньги, а даже прибавите, потому что ОФЗ выпускается с доходностью, с определенной доходностью, это на уровне банковского депозита. Но преимущество облигаций перед банковским депозитом в том, что вы всегда можете продать облигацию на открытом рынке через своего брокера, не потеряв при этом вашу доходность. А вот если вы депозит раньше срока закроете, банк вам проценты не выплатит. Но я более подробно говорю об этом в бонусном субботничном выпуске. Кто не смотрел, рекомендую посмотреть его, потому что это первая часть, а будет еще вторая часть, уже практическая. Ну что ж, друзья мои, всем желаю только профитов. Не забываем наше правило: в пятничку денежку на карточку и приятный поход к банкомату с последующим его опустошением. С вами был Дмитрий Пушкарев. Всем пока.